Скрипят зубы. Это нарушение, с которым часто обращаются к ортодонтам, к стоматологам, но нередко оно имеет причину психоэмоциональную. Тревожность, страхи, которые есть в человеке, они могут приводить к тому, что мышечная система блокируется, возникает или гипертонус, или другие напряжения в мышечно-суставной системе. И в этом случае надо работать психоэмоциональной системой, но работа с ней будет мало продуктивна, если вы не разблокируете суставную и мышечную систему. Она будет как блок, как якорь удерживать и мешать работе психотерапевта, психолога. Есть великолепные схемы в иглотерапии, которые позволяют разблокировать эти системы